Сергей Есенин, «Черемуха». Черемуха душистая с весной расцвела, и ветви золотистые, что кудри завела. Кругом роса медвяная сползает по коре, под нею зелень пряная, под нею зелень пряная сияет в серебре. И кисточки атласные под жемчугом росы горят, как серьги ясные у девицы красы. И рядом у проталинки в траве между корней бежит струится маленький серебряный ручей. Душистая черемуха, развесившись, стоит, и зелень золотистая на солнышке горит. Ручей волна гремучая все ветки поддает и вкрадчиво обкручивая ей песенку поет.